В Витебской области уже много лет существует традиция, которая объединяет целые города и районы, предприятия и учреждения образования, творческие мастерские, научные лаборатории, спортивные школы, когда личные победы становятся общим достоянием, а имена лучших в своем деле навсегда вписываются в историю региона. Те, кто не ищет легких путей, кто ставит дело выше собственного комфорта, кто находит инновационные решения там, где другие видят лишь препятствия. Именно они становятся лауреатами почетного звания «Человек года Витебщины». Итак, главная областная премия вручена врачу скорой медицинской помощи Витебского областного центра скорой медицинской помощи Ларисе Викторовне Храповицкой. На высоком профессиональном уровне владеет передовыми методами оказания скорой и неотложной медицинской помощи. Является руководителем подготовки врачей-интернов скорой медицинской помощи. В 2025 году ею проведено 20 учебных семинаров, порядка 50 практических занятий. В детстве я много болела. Часто встречалась с медработниками, и как-то я другого пути себе не представляла. Вот. У меня сестра старшая тоже пошла в медицину, в медуниверситет. Ну и вот как-то само собой так сложилось, что закончила наш медицинский орден дружбы институт, он тогда еще был. И сразу пришла на скорую помощь. У меня была семья, вот, поэтому было свободное распределение. Место было на скорой помощи, это была скорая помощь Витебского района. То есть скорая помощь, которая обслуживала сельское население. И вот это, наверное, был хороший старт. Это был тяжелый старт. Работали вдвоем с водителем. Зона обслуживания вот до Псковской области. То есть это 80-100 километров. Надежда, конечно, была только на тебя. На кого-то понадеяться – это больше часа в пути, как правило. Приходилось сталкиваться с всякими ситуациями. И вот вспоминая вот эти вот снежные зимы, такое было и раньше, вот сейчас говорят, снега много, мы начинали работать, и как-то не было понятия. Шли пешком, это было само собой. Были лошади, были трактора, был вертолет. Это уже когда я здесь работала, военные медики обратились к нам за помощью, нужно было доставить пострадавшего в Минский госпиталь. Ну вот пришлось, несмотря на то, что я боюсь высоты, был дан приказ. И в госпиталь был доставлен пациент. С Ларисой Викторовной мы знакомы давно, когда еще был Витебский район, и она работала врачом на Витебском районе. Потом при присоединении Витебского района к Витебску она перешла работать на станцию скорой помощи города Витебска, и работали мы вместе. За ее плечами десятки спасенных жизней. Я всегда говорю на совещаниях, на собраниях, только преданный человек этому делу может работать на службе скорой помощи. Перешла в кардиологическую бригаду. Это немножко другое. Там пришлось учиться работать в команде. Если до этого было все я сама, там работа в команде. Но как-то были хорошие ребята. У меня получилось, мы сработались. А потом уже сформировалась реанимационная бригада, и мне предложили в реанимационную бригаду. Вот уже работаю в реанимационной бригаде много лет. Когда пришла на станцию, я уже слышала, что есть такая Лариса Викторовна. То есть заочно я ее уже знала. Потом ушла в декретный, и после декретного я вышла и сразу же попала в реанимационную бригаду. Хотя уже был большой опыт на скорой помощи, больше 10 лет, но было немножко волнительно, потому что она очень строга, и она сама очень грамотная, все четко делает как положено, и нужно соответствовать ее же уровню. То есть должна быть четкость выполнения наставления твоего доктора. В бригаде я оказался более 10 лет назад. Это была спецбригада, было не по себе, тревожно. Новый доктор, очень серьезный на вид. Было страшновато. С своими задачами мы справились, поэтому продолжаем вместе работать до этого времени. Это ее команда.
они могут говорить и даже улыбаться, потому что требования у нее очень серьезные. Она даже не говорит, что нужно делать, они знают по каждому взгляду, по каждому движению, что нужно сделать. И поэтому она думает и делает одновременно. Лариса Викторовна – это человек с большой буквы. Познакомился еще во время прохождения интернатуры. Это человек, который никогда ни в чем не откажет, всегда поможет, но вот всегда с пониманием отнесется. Мы работаем в разных бригадах, но в одной смене. Вот. Ее бригада всегда выезжает на самые сложные вызова. Когда получается вернуть человека к жизни, это всегда приятно. Когда удается экстренное состояние купировать, это тоже удовлетворение. Работая в Витебском районе, вот сельское население, мы часто принимали роды. Причем принимали роды, могу сказать, это были пациенты, как правило, которые не наблюдались нигде. Ну, всегда все неплохо заканчивалось, и там вот непосредственно видишь результат своей работы. Ты приняла ребенка, вот это вот, наверное, новая жизнь. Вот это после стресса, конечно, сами роды, которые неизвестно как будут протекать, вот рождение новой жизни, это всегда, конечно, чувство удовлетворения. Такая ответственность на тебе. Во-первых, реанимационная бригада. Под ее руководством быстро настраивалась работа. Сейчас мы даже иногда в бригаде... А мы разговаривали? И когда ты приезжаешь на вызов, там может быть полнейший хаос. Там может быть даже непонятно, кому плохо. В этом хаосе нужно определить, поставить четкий диагноз, дать определенные команды. Она только взглядом махнет рукой, или мы наблюдаем за ней, или там только скажет «Аня», «Максим». То есть мы уже знаем, что мы должны определенное выполнять. Ну, это как в других любых профессиях. Уже точно досконально знаешь, чего хочет каждый член бригады. За такое время уже привыкаешь ко всем вызовам, повод к вызову, никакой настороженности нету к нему. Разбираемся, как она говорит, разберемся на месте, там будет видно. Поступает вызов, как правило, потеря сознания, это дорожно-транспортные происшествия, это падение с высоты, то есть это уже предусматривает какую-то экстренность. Вот сейчас нам немножко проще, у нас есть планшеты, то есть электронная версия, мы можем посмотреть вызова, даже если был вызов к этому пациенту зафиксирован, мы уже можем предположительно узнать, по какому поводу он обращался, какая помощь была оказана. Но так, вы знаете, сейчас уже с опытом работы я не думаю о том, что меня ждет на вызове. Да, когда начинала работать, на первые вызова я даже с собой справочники по скорой помощи возила. Теперь я уже знаю, что то, что ты увидишь на вызове, не всегда соответствует тому поводу вызова. Поэтому заранее себя накручивать по обстановке. Приедем, увидим, будем работать. Было предложено в коллективе на общем собрании, и коллектив поддержал эту кандидатуру, и мы выдвинули ее, и она прошла и заслуженно, я считаю, получила «Человек года» Витебщины. Бригада Ларисы Викторовны одна из лучших. За Ларису Викторовну можно только обрадоваться и поздравить с достойной наградой. Ой, я сейчас вспоминаю, как я была на этой премии, да. И вот эти вот чувства у меня, гордости, от радости, слезы, тоже слезы на глазах. Я считаю, это самый достойный человек. Во-первых, сколько спасенных жизней, сколько благодарных пациентов, сколько бессонных ночей она провела. Не только просто выполняла свою работу, она работу свою выполняла с душой. И за столько лет, вот как она обращается с пациентами, со своими коллегами. Бывает, где-то кто-то резкий, еще она не выгорела за столько лет. Это достойно. Во-вторых, она очень много проводит работы. Не только с нашими работниками станции. То есть у нас занятия есть по аппаратуре, по искусственной вентиляции легких. Мы также выступаем и в организациях по оказанию первой помощи. Там, где хотя бы раз была Лариса Викторовна, все четко, понятно.
И все просят, приезжайте к нам почаще, приезжайте побольше. И мы с бригадой, например, когда Лариса Викторовна идет куда-то выступать, мы могли посидеть в машине. Но мы идем, и каждый раз, слушая одно и то же, мы слушаем это, как говорится, с открытыми ртами. В том, что мою кандидатуру выдвинула наша организация, потом другие вышестоящие организации, я знала, но я к этому относилась как-то очень спокойно, потому что это еще не факт. Но когда все это подтвердилось, это было просто удивление. Я не считаю свою работу чем-то необычным. Просто ее добросовестно выполняю. Я считаю это только так. И, конечно, это было очень приятно. И я расцениваю это не только как моя заслуга, а как заслугу всей службы скорой помощи, оценку деятельности всей службы скорой помощи в нашей области. Понимаете, это награда вот за наши бессонные ночи, за стрессовые ситуации, за физическое перенапряжение. Ну, я считаю, это заслуга тех вообще, кто остался в профессии, кто не ушел. У меня стаж 35 лет, и такие доктора у нас есть. И вы знаете, что мне помогает? У меня есть дом в деревне. Это родина моей мамы. Это место, где когда-то стоял дом моего еще прадеда. Вот, но во время войны деревня была сожжена. Вот потом жили в землянках, потом они все это отстраивали. Вот, но тем не менее остался сад. Вот большой, еще кое-какие довоенные деревни. Вот эта вот красота, земля, это помогает переключиться. Вот. Как говорится, зарываешься в землю и забываешь про все. Хотя человек все равно городской. Я родилась в Витебске. Вы знаете, неделя, может быть, в деревне это достаточно. Потом, как я говорю, хочу в люди, хочу в асфальт. И уже приходишь, как-то начинаешь работать с новыми силами. Что бы вы хотели пожелать тем молодым ребятам, девушкам, которые на эту профессию пока еще смотрят, может, там из-за школьной парты, в какой-то момент, может быть, придут и в такую бригаду, как ваша? Что я хочу сказать? Пусть приходят, пусть пробуют. У нас сложно, у нас тяжело, но у нас не скучно. Вот сейчас к нам пришла молодежь, мне радует, знаете, что они не безразличные. Вот это самое главное. Они что-то пытаются узнать, все время какие-то вопросы возникают, какие-то обсуждения. Мне нравится молодежь, которая приходит.